Ну и вот выходим на пляж, время 17:45, без 15:06, видите, такие переодевалочки, пляж Лагуна, и эти позакрывали палатки, все. И ну, солнца нет, народ не купается. Прокат лежаков, кстати, здесь 400 рублей. Вот это да, 400 рублей. В прошлом году, кстати, вот этих навесов не было. Здесь был проход, здесь навесов не было, туда дальше были, а здесь вот не было. А вот сейчас навесы здесь. Вот видите, ну, все утеплились, ветер. Ну и посмотрите, что с морем творится. Красота неимоверная. Но отдыхающим опять то холодное море было 4 дня, теперь шторм, смотрите. Доходит куда море. А судя по водорослям, доходило до лежаков и еще больше. Вот видите, водоросли лежат. И там мокрый песок, значит, доходило до конца лежаков. Вот в сторону Витязева. Сильно купающихся нет. Вот такая обстановочка. Вот такое небо. Вот такие дела на пляжах творятся.